Всем привет! Это kanglestore.ru, официальный сайт Kangol в России, Казахстане, Беларуси и других странах Таможенного союза. Наше новое видео посвящено вопросу всевозможных подделок, фейков, фальшивок и всего такого, что мимикрирует под оригинальную продукцию Kangol. Видео будет довольно длинным, потому что мы хотим рассмотреть вопрос во всех плоскостях, посмотреть на конкретные примеры подделок, а также дать отдельные советы, которые помогут вам не дать себя обмануть всяким мошенникам. Кстати говоря, первым видео на нашем YouTube канале было видео, посвященное именно этой теме. И называлось оно «Как отличить поддельный Kangol». Сняли мы его ни много ни мало 9 лет тому назад. В 2020 году мы столкнулись с новой волной подделок, которые сильно отличаются от всего того, что мы видели ранее. Это явление интересно само по себе, потому что Kangol бренд, который довольно сложно подделать. Произвести качественный головной убор значительно трудозатратнее, чем это может показаться на самый первый взгляд. Виной тому производственный процесс и специальная техника, повторить которую практически невозможно. Дело в том, что многие модели Kangol, особенно классические, производятся до сих пор на специальном оборудовании, которое было сконструировано британскими инженерами еще в 1950-е годы прошлого века. На эту тему вы можете посмотреть еще одно наше видео, которое было посвящено краундфандинговой кампании для перевозки этого оборудования из Китая обратно в Соединенные Штаты на фабрику Bowman Headwear. В самом процессе создания головного убора обязательно принимают участие не только сложные машины и станки, но и человек. Для того, чтобы произвести некоторые из наших моделей, требуется цепочка из 60 последовательных процессов. Надеемся, что однажды мы снимем для вас видео и на эту тему, непосредственно с самой фабрики. Но наше сегодняшнее видео не про это. В общем, нельзя просто вот так взять какой-то материал, положить его в какую-то машину, а на выходе получить нечто, что можно спутать с оригинальным головным убором Kangol. Поэтому подавляющее большинство подделок видно самым невооруженным взглядом. Но наши сегодняшние гости относятся к совсем другому классу. Эти подделки заморочены. Их легко можно спутать с оригинальной продукцией, особенно если не иметь опыта ношения оригинального Kangol. Как вообще они к нам попали? Впервые мы заметили это явление на территории Республики Казахстан. Наши подписчики стали писать нам о подозрительном инстаграм-аккаунте, который подозрительно дешево реализовывал якобы оригинальную продукцию Kangol. Так как мы являемся дистрибьюторами и знаем всех реальных продавцов буквально в лицо, мы сразу же почуяли неладное. В итоге наши партнеры пришли в этот магазин и совершили эту тайную контрольную закупку. И вот они у нас. Кстати говоря, после того, как мы впервые опубликовали предостережение о том, что замечен новый вид этих фальшивых в конкретном магазине в нашем инстаграме, многие наши подписчики помогли нам выявить еще несколько точек, которые продают те же самые подделки, но уже в российских городах. В Омске и в Новосибирске. В любом случае это вопрос времени, когда эти подделки распространятся по большому количеству городов России, стран СНГ и даже мира. Так что наша цель — это прежде всего предостеречь вас и научить вас опознавать их. С первого взгляда непонятно, что это фейк, верно? Как мы полагаем, изготовитель пытался скопировать две самые известные модели Kangol. Это зимний 504 Kangol Cap или Wool 504, как он был назван до ребрендинга, и летний бестселлер Tropic Winter 504. Я думаю, что мы начнем детальнее посмотреть, что он из себя представляет на примере зимнего. Для наглядного сравнения положим рядом оригинальный 504 Kangol Cap. Так чем же они отличаются? Начнем с самого очевидного. Как мы знаем, у оригинальных 504 есть печать. Печать может быть разной. Она зависит от страны производства, от года выпуска, но она обязательно должна быть. На подделке мы видим, что нету ничего. Странность номер 2. У поддельной 504 размер указан словом middle, хотя в оригинале, конечно же, это написано как medium. Странность номер 3. Странные корейские иероглифы на ярлыке, которых, конечно же, не должно быть. Если вы вдруг знаете корейский, будем благодарны за помощь в переводе. На оригинальной бирке просто написано то, что сделано в Тайване на разных европейских языках. А теперь перейдем, наверное, к главному, это форма. Я думаю, что это довольно очевидно, что она отличается. Оригинальная 504 форма — это прямой козырек, и он достаточно плоский, с таким тупым скруглением. Здесь это скругление гораздо острее, и вообще ощущение, что ребята долго не могли решить, что же они делают. 504-ю, 507-ю, может быть 575-ю. Конечно же, сидит это совсем не так. Переходим к следующему пункту, это состав. Как мы знаем, зимние 504-е производятся из 100%
шерсти. А наш поддельный друг, ну, вероятно, тут написано 70% что-то, 30% что-то, что именно мы не знаем, потому что это на корейском. Но так или иначе, это не стопроцентная шерсть. Ни по ощущениям, ни по эластичности, ни по каким свойствам. Переходим к самому очевидному. Это бирки и этикетки. На оригинальном 504 бирка представляет из себя такой белый прямоугольник, на котором указан размер, штрих-код, название модели, артикул и цветовой код. И также есть такой черный небольшой прямоугольничек с старым лого Kangol. А на поддельном нашем экземпляре мы видим совершенную самодеятельность, голубую бирку и причем со ссылкой на Kangol Корея. Уверяю вас, Kangol Корея не имеет к этой подделке никакого отношения. И переходим к заключающей части, к самому большому проколу бутлегеров, это артикулу. Обращаю ваше внимание, здесь написано K3107ST. Друзья, этот артикул соответствует вообще совершенно другой модели Kangol, также очень известному и популярному берету, который называется Wooljax берет. И смотрим на его артикул K3107ST. Это вообще полный провал. Ну давайте подытожим. Вот если вы приобрели вот эту поддельную 504, якобы вы на самом деле получаете кепку совсем другой формы. Производители, которые попытались подставить наших коллег из Кореи, они неплохо пришили козырек, но почему-то указали артикул, который соответствует вообще другой модели. Ну, само собой, крайне не рекомендуем что-либо такое даже мерить. Ну а что касается подделок на летний Tropic Winter 504, тут тоже получилось довольно интересно. Хочу сразу обратить внимание на отличие формы. Как мы знаем, 504 это прямая плоская кепка. Здесь сразу видно какое-то странное скругление. В общем-то, опять же, форма скорее, знаете, напоминает какой-то микс между 504 и 575 моделью. Переходим теперь к ярлыкам. Оригинальный ярлык на Tropic Winter 504 выглядит вот так. Артикул, название модели, размер, где произведено. А давайте посмотрим на этот. Он выглядит просто лаконично, стопроцентный акрил. Кстати, что не соответствует реальному составу черных летних 504-х. Давайте перейдем к этикеткам. Оригинальная этикетка выглядит вот так. Как мы рассказывали на прошлом примере, название модели, цветовой код, артикул, штрих-код, размер. Давайте теперь посмотрим, что они наваяли на фейке. Названия модели нету, артикул K3124HT, цвет WD207. Ребята, это вообще не соответствует 504-му. Это соответствует зимней кепке Wool Enfield. Артикул K3124, а цвет Wood, то есть древесный. В общем, опять прокол с артикулом, прокол с формой, и вообще она выглядит очень неприятно. Обходите ее стороной. Ну и давайте подытожим нашу тему. Как вообще обезопасить себя от покупки подделки? Первое. Очень просто. Сравнивайте артикул. Вы всегда можете загуглить артикул, который указан на ярлыке, и он обязан быть указан на ярлыке, фейк это или не фейк, и просто посмотреть в интернете. Почему-то самопальные производства, как мы видим, обжигаются именно на этом, на самом простом несоответствии артикула и реальной модели, которая она соответствует. Подделывают всегда самые популярные модели, а у Kangol, как мы знаем, самый популярный силуэт это 504. Просто запомните, что зимний 504 всегда имеет вот эту вот печать. Она может быть разной и выглядеть по-разному. Она зависит от года выпуска или от страны производства, но она в любом случае должна быть. Если ее нету, это признак того, что, скорее всего, перед вами подделка. Также я вам рекомендую обращать внимание на состояние самой печати, потому что по ней можно определить, был ли головной убор в употреблении кем-либо и как долго вообще она пытается найти своего покупателя. Потому что, как мы знаем, со временем эта печать начинает потихоньку отходить. Имейте в виду, что Kangol на данный момент производится всего в 5 странах. Это Тайвань, Китай, США, Италия и Великобритания. Никаких Индии или, может быть, Кореи, как нам попытались показать эти подделки, Kangol не производит. Это просто невозможно. А также хочу вам сказать то, что, допустим, эти 504 уже пару лет как производятся в Тайване. Если вы видите, что производитель Китай, скорее всего, либо вам продают что-то старое, что не всегда плохо, либо, может быть, пытаются вас обмануть. Следующий пункт – это цена. Я думаю, что те, кто давно знаком с культурой нашего бренда, знают, что Kangol, как бы не дешевое удовольствие. И никто никогда не будет реализовывать оригинальный головной убор в 3 или 4 раза дешевле,
чем на официальном сайте. Особенно если это касается, опять же, таких бестселлеров, как 504 Kangol Cap или Tropic Winter 504. Конечно, все мы любим экономить деньги, но, как правило, скупой платит дважды, а иногда и трижды. И наш завершающий совет. Мы просто не рекомендуем покупать Kangol на таких площадках, как Авито или eBay, различных группах в социальных сетях, будь то ВКонтакте или Инстаграм. А также хотим предупредить любителей китайских мегамолов вроде Тимол, Taobao или AliExpress. Ребята, Kangol в Китае стоит не дешевле, чем в России, а даже дороже. Если вам кажется, что вы стали жертвой мошенников и приобрели подделку, или вам хочется удостовериться в оригинальности вашего головного убора, не стесняйтесь, пишите нам в наши социальные сети, в Инстаграм или ВКонтакте. А если по итогам просмотра этого видео вы поняли, что все-таки попались на удочку недобросовестных предпринимателей, то рекомендуем. Просто придите к этому продавцу и потребуйте свои деньги обратно. Ну и, конечно же, поделитесь со своими друзьями этим видео, чтобы они тоже знали, как не нарваться на мошенников. Спасибо за внимание и хорошего вам дня.